Привет, друзья! Мы снова с вами на связи. Как всегда, мы обожаем гулять по прекрасному Буэнос-Айресу, чтобы показать вам самые интересные места города. Хотя наш кулинарный проект «Кусина Дагестана» и оформление документов отнимают много времени, нам все же удалось исследовать несколько классных мест. Кстати, наша дочка теперь ходит в садик. Мы расскажем вам все об этом. В этом выпуске мы также посетим японский сад, обновим информацию о наших документах и да, снова отправимся на ярмарку Аврора. Не забудьте поставить лайк видео, подписаться на наш канал, если вы еще этого не сделали, и оставить свои комментарии. Vamos! Вот сюда нашу Ерку записали в детский сад. Теперь будет ходить, играться с другими детишками. На первом этаже школа, на втором этаже детский сад. Вот это школа и детский сад сбоку вид. Рядом вот такой большой парк Лас-Эрос. На календаре 19 августа. Вчера было 3 воскресенье августа. В этот день аргентинцы традиционно празднуют День детей, День ребенка. В Аргентине детей очень и очень любят. И было бы странно, если бы не было такого праздника. Так вот он есть. Мы сейчас направляемся в детский садик. Там намечается какое-то празднование, какое-то мероприятие. Постараемся там заснять, что же приготовили. Вот уже приближаемся к садику Веры. Садик, кстати, постарался, подготовил особенный сюрприз для малышей. Пригласил профессиональных актеров с кукольным спектаклем. Нужно было видеть, как загорелись глаза у детей, когда начался спектакль. Красочные куклы, забавные голоса персонажей и увлекательный сюжет. Даже мы кое-что смогли понять с нашим уровнем испанского. В общем, все это создало волшебную атмосферу. Наша дочка, как и другие дети, была в полном восторге. Такие моменты показывают, насколько важно в Аргентине детское образование и развитие. Здесь умеют не только учить, но и создавать яркие запоминающиеся праздники для детей. Пожалуй, для маленьких детишек это самое главное.
Этот день для нас тоже стал особенным. Мы не только порадовались за нашу дочку, но и сами немножко вернулись в детство. Sentí sentimiento en la cara, la lluvia en la piel. ¿Sabes lo que siento? ¿Qué, amiga? Сегодня субботний день, солнечная, такая прекрасная весенняя летняя погодка. Решили пойти в японский сад наконец. В субботу, правда, вход платный, кажется, 1500 песо для резидентов стоит. А по вторникам можно вообще прийти и бесплатно для резидентов. Поэтому у тех, у кого есть возможность прийти во вторник с ДНИ, то можно сделать это бесплатно. Кстати, забыл сказать, что для нерезидентов вход стоит 4500 песо. А очередь, между прочим, такая не маленькая. Кажется, наконец мы доходим до кассы. Hola. ¿Qué tal? ¿Dos? Hola. Muy bien, adelante. Gracias. Итак, мы в японском саду. Этот уголок Востока в сердце аргентинской столицы был основан в 1967 году в честь визита японского принца Акихито и принцессы Митико. На территории в 2 гектара есть все элементы традиционного японского сада. Изящные мостики над прудами, где плавают разноцветные карпы кои, аккуратно подстриженные бонсаи, каменные фонари и даже настоящий буддийский храм. Конечно же, сад особенно красив весной, когда цветут сакуры. Мы хоть и припозднились, но все-таки застали это время. Сакура слегка выцвела уже, но все равно красивый. Вот несколько интересных фактов о этом японском саде в Буэнос-Айресе. Это самый большой японский сад за пределами Японии. В центре сада находится искусственное озеро, созданное в форме иероглифа сердца на японском языке. Главный мост сада, окрашенный в ярко-красный цвет, символизирует переход от материального мира к духовному. В
В саду есть ресторан, где можно попробовать аутентичные японские блюда, включая суши и темпуру. Здесь растет более 150 видов растений, в том числе редкие виды, привезенные непосредственно из Японии. В пруду сада живут карпы кои, некоторым из которых более 50 лет. Ну что, мы уходим из японского сада. Было интересно, красиво. Но, наверное, все-таки лучше приходить в будний день, когда народа не так много. Друзья, сегодня 29 июля, очень важный день. Мы снова направляемся в суд. У Джульетты сегодня экзамен по испанскому, о котором мы до этого вам говорили. Экзамен мог бы быть и раньше, но тут наступили зимние каникулы. И по традиции в судах тоже в этот день каникулы, как и в школах и детских садах. Поэтому отложился экзамен на 2 недельки. И вот сегодня сразу же в первый рабочий день мы пришли сдавать. Ну что, Джульетта, вас можно поздравить? Ой, Ира, какое лицо. Поздравлять, конечно, рано, пока еще сентенции нет, но оно будет. Сейчас я сдала экзамен по знанию языка, так переживала, честно говоря, со вчерашней ночи. Вот, ну, в целом, да, все справилась. Молодец, но мы об экзамене и говорим. Дальше уже технические вопросы. Поздравляем, Ирка, поздравляем маму. Она не в настроении. Да? Переживала очень за маму. Ира. Переживала, да? Давай, скажи всем «Ола». А потом, наконец, наступило 8 августа, день, который мы так долго ждали. На эту дату была назначена моя присяга, после которой я официально становился гражданином Аргентины. Да, друзья, этот важный момент наконец настал. Представляете, с рождения нашей Иерки до этого дня прошло уже 1 год и 10 месяцев, а с момента подачи заявления на гражданство ровно 1,5 года. Это было долгое, но увлекательное путешествие, и мы рады, что смогли поделиться им с вами. Но это еще не конец нашей истории. Нужно поменять ДНИ, документ национальной идентичности, и сделать загранпаспорт. И у нас еще одна прекрасная новость. На днях назначили дату присяги для Джульетты. Это произойдет в декабре. Так что совсем скоро мы все станем полноправными гражданами Аргентины. Ну что, Тарел, счастливый путь. Вамос! Вамос. Идет становиться гражданином. Сегодня приехали в Ренапер, чтобы переоформить мне ДНИ уже как гражданина. Вот, сейчас покажем вам это здание, где это будет. Ну что, мы вышли оттуда, все прошло достаточно быстро. И Ерка, как всегда, нам помогла.
нас пропустили без очереди. Все заняло где-то минут 20. Там, сняли отпечатки пальцев, поставили подпись и сказали, что в течение 15-20 дней должно прийти новое ДНИ. И можно отслеживать на сайте, там дали номер заявки, что можно контролировать тоже этот процесс. Что Всё. важно, оплачивать картой нужно? Да, нужно оплачивать картой 3000 песо. И вот мы снова на ярмарке Аврора. Уже во второй раз мы стали частью этого замечательного события. Как и прежде, ярмарка собрала множество прекрасных людей, и организаторов, и гостей. Мы с радостью угощали всех желающих нашими аутентичными дагестанскими блюдами. Было особенно приятно, что наша еда очень понравилась самим аргентинцам. Если вы еще не успели попробовать нашу кухню на ярмарке, не расстраивайтесь, у вас есть отличная возможность насладиться нашими блюдами. Просто отсканируйте QR-код на экране и сделайте заказ. Также было очень приятно встретить тех, кто узнал нас по нашему YouTube-каналу. Многие подходили поблагодарить нас за подробное видео об оформлении документов. Такое теплое признание очень вдохновляет нас, и нам приятно, когда вы подходите к нам. Поэтому не стесняйтесь подходить к нам, как на ярмарке или просто если увидите нас в городе. Мы всегда рады пообщаться, ответить на вопросы и, конечно же, угостить вас вкусной едой. Ярмарка Аврора – это не просто место, где можно попробовать разные блюда. Это настоящее сообщество, и мы рады быть его частью. На этом наш выпуск подходит к концу. Спасибо, что были с нами до последней минуты и не прокручивали рекламу. Мы с вами не прощаемся, а говорим «Nos vemos». Увидимся!